Хочу в прив'язці до Азербайджану, процитувати одне інтерв'ю, яке звучало на ліберальному каналі Абіжений дощ «Обіженого русского». Я вам кажу: звикайте до цієї фрази, можете використовувати фразу «обоссаний русский», але мені здається, за «обоссаний русский будуть якісь там. Репресії у соцмережах, тому можна просто абіжени русські використовувати, тому що це їхня наступна стадія, яка наближає їх до знищення, до зникнення. Так от, я побачила от, зразок того, як виглядає Абіжаний Руський, який переписує реальність для того, щоб використати її з найбільшою вигодою для себе. І раз ми вже говоримо про Азербайджан, не можуть цей зліпок реальності не зберегти для історії, тому що оце якраз. Уособлення, яке дуже смішне з одного боку, а з іншого боку, показує всю свою небезпечність. Знаєте, це як от вовчка, коли на городі водою мильною витравлював, щоб він там не гриз тобі городину. Ти так заливаєш воду, воно випливає, і там таке лапами отак от гребеться. Те ж саме вашій увазі обіжений руски. Я еще хочу сказать, что в Азербайджане, между прочим, тоже диктатура, наследственная, коррумпированная, и там тоже нет не свободной демократии. Поэтому, если мы не доверяем тому, что говорят путинские силовики, мы также точно должны не доверять ему тому, что говорят алиевские силовики. Эти два режима друг друга стоят. Я сам из Екатеринбурга, я перед эфиром все-таки уточню людей там, и мне все сказали, что Сафарова это действительно был большой криминальный клан. Очевидно, все существовавшее он довольно давно. По каким причинам именно сейчас его решили разгромить, я не знаю. Но это точно абсолютно не связано с политикой. Это разгром криминальной группировки в Екатеринбурге. Но я то, это вижу, что... да, если позвольте, я вот все-таки остановлю вас на этой мысли, чтобы ее до конца ä, высказать, скажем так. А, люди подверглись пыткам, вне зависимости от того, это являлись они, ком... являлись они ком... членами группировки, не являлись, тут мы не знаем, мы не знаем большого числа деталей, да, действительно, в России очень сложно добывать информацию. Но факт пыток, кажется, не подвергается какому-то оспариванию. А, и если это происходит, то, очевидно, наверное, стоит ожидать реакции со стороны Азербайджана. Или в Москве в Екатеринбурге не ожидали таковой? Я не знаю, что считать, но, во-первых, я так понимаю, что профитки заявили беспристрастные азербайджанские силовики, каждому слову которого мы должны верить как самым святым истинным. Да? Ну, не быть считаете. я не знаю, а вы верите азербайджанским силовикам абсолютно, полностью? <реку> ну, то есть, э, все началось с того, что э, громадян Азербайджана катували, вбили и... І... Трупы повернули в Азербайджан. И что а, робот обиженный русский говорить: А вы верите азербайджанским силовикам? Это просто задерживали криминальных авторитетов. Вы что можете верить? Ну, Відбувається перекручування ситуації на декількох рівнях. Причому головний рівень це те, що так, да, звісно, плохо питати людей, але доказательства, що людей питали, Це ж азербайджанські диктатори сказали в Азербайджані не менше диктатура, ніж в Росії. І з одного боку, взагалі нівелюється злочин, з якого все почалося, і нівелюється взагалі ставлення імперське до азербайджанців і не тільки них в Росії, і звинувачується у всьому. Азербайджан переноситься фокус на диктатуру в Азербайджані і на те, що їх правоохоронительним органам нельзя довіряти, і взагалі не було ніяких питок, тому що це сказали азербайджанці. Ви що, їм вірите. уравнивать арест криминальной группировки с арестом первых попавшихся россиян. Я не буду жалеть там Раша туда и бог с ними, я не понимаю, чем они там занимались, может, они шпионы. Но вот про этих айтишников мне сейчас сказали, что из них большинство это просто нормальные айтишники, которые на свою голову оказались в диктаторском азербайджанском государстве, и сейчас на ней будут издеваться азербайджанские спецслужбы. До тех пор, пока Путин не пойдет навстречу Алию. И знаете, что меня в этой истории больше всего пугает? Вы, наверное, является что его больше Вот просто поехали несчастные россияне, которых просто, над которыми издевается диктатура. А так получилось, что они попали в диктаторское государство. Вот это вот. И вот это, ну, там, понятное дело, но ну, у нас мы хотя бы криминальных авторитетов задержали и побили, и убили. А вот это несчастные айтишники русские в этом диктаторском Азербайджане. Ну, тут, -то, вы бачите, обиженные русские, у него все погане, вин невинный, ихняя диктатура невинная, все хорошо, да, мы просто боремся с криминальными авторитетами, а это же наши мальчики в этом диктаторском Азербайджане, и над ними теперь будут издеваться, и самое страшное. И знаете, что меня вот эта история больше всего пугает? что разгром криминального клана в Екатеринбурге вызовут такую реакцию на самом высшем уровне Азербайджана. Это значит, что азербайджанское руководство кури курирует, очевидно, просто вот эти все диаспоральную криминальную активность в России. Я так на это смотрю. Азербайджан вообще всю криминальную деятельность просто курирует. Вот это, вот я на это смотрю, курирует. И наших мальчиков захватил для того, чтобы Путину сделать больно. Я не оправдываю поведение российских спецслужб. Я просто вижу, что... Я полит... не оправдываю, я просто его отрицаю. Я говорю, что это вот диктатура азербайджанская, все нас обвиняет. Вы верите в диктатуре? Я не оправдываю. И диктатуре верите? Я не оправдываю поведение российских спецслужб. Я просто вижу, что поведение азербайджана это примитивная, тупая месть первым попавшимся людям. Mm -hmm. И ведут они себя демонстративно плохо чтобы сделать больно Путину. Они, правда, им рассказали, что Путину плевать на россиян, откровенно говоря, они могут этих заборовать до смерти этих айтишников, если это действительно не какие-то офицеры ФСБ, то Путину плевать, помрут они в Авлиевске за стенках или нет. Так офицеры, чи не офицеры? Хотят сделать больно Путину, но Путину что насрать на наших э, мальчиков. Вот, и, но плохой Азербайджан. Путин уже насрать, но если это, конечно, не офицеры ФСБ. И там ты просто так, боже, на стерках хри... Это на стельках ревнях абсурдные заявы. Но ну, это, ну, вот, знаете, это как пьеса реально персонажа с пьесы Подрывьянского. Я не оправдываю нас со спецслужбы, но азербайджанцы не люди взяли наших мальчиков, чтобы сделать больно Путину. Путину, чтобы сделать больно, но на и, конечно, и без Зеленского. Про связь азербайджанской власти с ними мы ничего не знаем. А как не знаем, как только с ними случилось в Екатеринбурге, у Али его просто башню сорвал. Он побежал защищать Сафары всей мощью демократического, свободного, правозащитного Азербайджана. Mm. Всех Потому россиян что что... похватали. Просто у Алиева сорвало башню, сорвало башню, он побежал террористов защищать и мучить наших мальчиков, чтобы сделать Путину больно. А Путину больно так просто не сделаешь, потому что он будет болеть, только если у него будут ФСБшники захвачены. Но если это, конечно, ФСБшники, то Путину будет не все равно, а так это просто наш... А, так, короче, я же вам обещала про Зеленского, Зеленский тут тоже виноват, Зеленский тут тоже виноват. Я считаю, что наследственный КГБшник диктатура Алиева – наследственный диктатор Азербайджан. Это человек ничуть не лучше Путина, это только Зеленский. Почему он считает, что Азербайджан лучше, азербайджанские диктатуры лучше ну, Зеленского бомбят российские войска. Ну, я а не понимаю. А, а, Азербайджан, так сказать, тоже много кого бомбил и так далее. Ну, например, до этого персонажа, ты его на Від, коротше, вже і Зеленський винуват, в тому, що він а, просто звернувся до Алієва і сказав, да, давайте добивайте цю а, хуйню. І їх, звичайно, дуже сильно бомбить, насправді, ви бачите, от ще руські, а біжені руські во всій красі. Всі винуваті. Террористы из Азербайджана приехали специально, чтобы быть террористами, и просто российское государство их задержало. И нет вообще никаких доказательств, потому что вы что верите каким-то азербайджанцам? Это они пытают наших мальчиков, чтобы сделать Путину больно и вообще, ну Зеленский, ну Зеленский. Я считаю, что наследственный КГБшник тату Ралиева, наследственный диктатор Азербайджана. Это человек ничуть не лучше Путина, это только Зеленский. Почему он считает, что Азербайджан лучше, азербайджанских диктатура то лучше ну, потому что Зеленского бомбят российские войска. Ну, я не понимаю. Зеленский. А, Азербайджан, так сказать, тоже много кого бомбил и так далее. Кого же бомбил Азербайджан? Не, ну, очевидно, у них там свои региональные конфликты, и очевидно, Азербайджан зараз нарушает мить. Но, вы знаете, Оця історія про те, що всі, хто об'єднується з нами для того, щоб завалити цю свиню, собаку, всі наші союзники ситуативні, ми не повинні бути камертонами етики в той момент, коли нам треба завалити оцю ось, е, криваву свиню, що купається в нашій криві десятиліттями і століттями ж прекрасно прекрасно що є союзники ситуативні які тіліпають русських і роблять їх ще більш біжені і вони оце от...